Получилось так, что в Кирове сразу на 40% выросли тарифы на горячую воду. Сразу на 40% взяли и вдули. Пока таких столь резком изменении тарифов на сегодняшний день нет. Посмотрите на меня, пожалуйста, в камеру, посмотрите, вот они. Я вижу. Да, у меня есть, у граждан на руках, которые платить должны, есть, а у вас нет. Это что такое? Это мне что, нужно кого-то на баланду посадить, чтобы там баланды не было? Вы дела возбудили против них? Нам было отказано в возбуждении, потому что как бы отсутствует потерпевший. Зайдите ко мне после. Сейчас мы найдем потерпевших.